Сегодня в Екатеринбург прибыл первый международный туристический поезд «Москва-Пекин». Из Европы в Азию по железной дороге едут 198 иностранцев. Екатеринбург – это вторая крупная остановка поезда в России. Понравилось ли европейским туристам в уральской столице, знает Дарья Степанова. Восточный экспресс прибыл с небольшой задержкой. В вагонах явное оживление. Каждый хочет побыстрее посмотреть на город, который среди европейских туристов наиболее известен как место, где убили царскую семью. Бразилец Владимир Лопес приехал из Сан-Паулу специально для того, чтобы изучить Россию. Мне всегда было очень интересно, как живут русские, не только в крупных городах. На машине путешествовать уже сложно, на самолете всего не увидишь. На поезде самое то. На путешествие по Екатеринбургу время ограничено. Поезд стоит всего 5 часов. Европейцев сразу везут на экскурсии. Туристов разделили на несколько групп по языковой принадлежности. Бразильцы едут в храм на Крови. В первую очередь иностранцы замечают туристическую красную линию. Это для свадеб. Здесь муж, а здесь жена находится. Тоже нет, но мне очень нравится. В этой группе есть необычный турист из Португалии. Его имя Сталин, чем он очень гордится. В России Сталин впервые, но уверен, вернется сюда скоро и не один. У меня есть еще брат Ленин и Молотов. Родители очень любили Россию. Я думаю, на следующий год поеду с родственниками и уже сам буду гидом. А пока португалец Сталин покупает родственникам подарки и сувениры. Впрочем, на прилавках хватит интересного и необычного для каждого. Дорога до Пекина, конечной точки туристического поезда, займет 2 недели. Билет в этом Восточном экспрессе в среднем стоит 8 тысяч евро. Платят иностранцы за комфорт. В каждом купе телевизор, душ и личная уборная. К тому же это не просто поездка, а большое путешествие с экскурсиями. Следующая крупная остановка – Новосибирск. По дороге туда туристам проведут курс русского языка, хотя главные слова они уже знают. Спасибо. Дарья Степанова, Михаил Медведев. События ОТВ.